Слава Україні, привіт всім від Полонського. Міністерство убийства Российской Федерации заявило об атаке на российско-фашистский корабль «Сергей Котов». Это корабль российско-фашистского Черноморского флота. По их утверждению, 2 беспилотных катера, то бишь дрона, атаковали его. И опять-таки, по их утверждению, атака была отбита, и корабль продолжает несение поставленных задач, выполнение поставленных задач. Но судя по тому, что этот корабль больше никто нигде не видел, и его больше не показывали, то, скорее всего, несение его боевой задачи состоит в охране крейсера «Москва» от селедок и корюшки. Все буде Україна.